Это несколько было, да? Это больничная, да? Да. тут під, під самим скалом да не резям фонариком користуватися, нічого так як би тушите якщо ну це без фонариків на ну, мене оце, бачу, це бачиш така темнота там повністю вночі. ну це отак вот і тушимо фонарики нельзя не сіти на машині не фонарик, це на вмані Ну а сейчас, ну вроде, ну, я вот. Под... Ну, а я по цесту. Все побачу, сейчас тут ночью все по света ездить, кто ездит. Все тут не включается ночью. Что ты думаешь? Олег, хреново тебе. Да вон она вонючая. Слушай, так а там же от пары правой, кажется, уже ж ничего не да. да осталось. А я не знаю. Ну, ты чуешься, что туда никто и не ездит. Да. Не, я же там, как шарах, ну, не понял. Ну. Машина разговаривала.

составляем материалы вот. фиксируем ну, то есть регистрируем все это составляем соответствующий материал там акты о пожарах да? вот и э, в материалах одной из составляющих это должно быть фото таблица фото иллюстрация месяца поселок в поселке не было вообще, на территории всей громады не было не э, отключен газ свет связь любая как э, проводная так и мобильная связь то есть скажем условия для жизни условия для жизни скажем так минимальные Несмотря ни на что, все равно люди в некоторых домах еще продолжают жить. Вот это центр. Поселка. Церковь. Храм, точнее, казначейство. Вот прилет пожалуй, был. Один из крупных тоже. Салон ритуальных услуг. Вот он. Центр. Самый центр речный который не одно неодноразово обстреливался здание фин управления тоже это здание был прилет на крыше вот выезжали мы тушить там по моему около 300 квадратных метров здание универсама видите вот это вот здание дом культуры в котором базировались днр вот. и вот он дальше туда центр тоже Вот утром проснулся, поехал, покатался, посмотрел, потому что вечером слышал, где-то прилетала. Вот, надо выехать, посмотреть своими глазами. Может, где-то что-то здание разрушило. Не дай бог кто-то там может остался. Приехал потом в подразделение, поэтому как бы знаешь уже, где разбито, что, где как. Вот сегодня ездили что уже, вот этот на набережную, нижнюю набережную. Это самое, ветки валяются. Я помню, что этого буквально недавно не было. Вот, то есть это уже свежий, недавно был пролет. Здрасте. Пожарно-спасательная часть. Вот. дуречанская Дуричанская. Мы видим пробоины от обстрелов пробоины кровля вот стекла конечно же побиты все вот поэтому видите что пришлось зашить это э, листами usb вот потом опять был обстрел техника есть побита но ничего тут государство как бы стреляют Государство дало другую технику, чтобы мы могли выполнять свои функции, помогать людям, то есть тушить. Вот. Но, как я уже говорил, именно находиться в самом здании это небезопасно, потому что вы слышите стреляют, стреляют, я говорю, довольно таки часто. Вот это вот был прилет. Вот. Ну, тогда сюда минометка упала, потом в, в дерево. Вот. И тогда ранила двоих наших сотрудников. Да, они находились как раз во дворе здесь. Запитали подвал от генератора, ну от части. Я нельзя матью хай. А то не пропустить. Че, он в последнее время зарплату поднимал и Да. Поднимал ещ, правильно? О. Так. Щось ну, розігралося тут так нормально. Тесла... Валик, Та я склала, як вже тихо волосить. Те, що вам напали у човни. За дві години просто зложено 15 домбів. За дві години, тобто ця вулиця була ціла, тому що ну, тому що я там проїжджаю на роботу по цій вулиці. За дві години зложено 15 димів. Тобто, а які ще там побиті осколками цих димів, тобто ну, їх там на порядок більше. Тобто, ну ми доїхали до місця пожежі, слава Богу, горів не будинок, горів гараж біля літньої кухні. Ми там почали ну, ліквідувати його тушити і буквально. Я не знаю, ми пробули там, минут 20 може. І починається повторний плотний обстріл. Тобто ну, лягали міни там, ну, 50 метрів, від нас, там, ну, 100 метрів. сім тобто, ну, прильотів. І таких конкретних, що тебе засипає землею Ну, щ, Ну, Летить каміння, тобто, ну, слава Богу, не осколки, тому що ну, якби далеко там через двори воно не пройде все. Летить земля на тебе, тобто, ну, ти лежиш і. Не розумієш, там, чи це камінюка на тебе впала, тобто, ну, чи, чи там земля, чи щось ще осколок може якийсь, я не знаю. Тобто, ну, а в ці моменти ти починаєш так думати, що «гей-гей-гей, ну, типа, за що? А? Та ну не до виживання. виживання, жить можна, конечно, но если б хоча б не стріляли, то вже на 4 місяці вже тут, тут воно все. Я не хочу туди уїжджать, тому це моя родина. І це, да, жалко, добивають школу, ту, що да я вчився, розбили, все розбили. Но дає якось... Імпульс на роботу, на якийсь анапозитив, те, що воно закінчиться, і ми почнемо вернеться сім'я, повернуться люди, і ми почнемо знову відбудовувати нашу полю. Оце єдине, на чому держимося, це на е, такому позитив, на позитиві, що все повернеться і ми почнемо будувати наново нашу посігу, встановлювати. Нікуди я сюди собираю, не збираюся їхати. Плакати хочеться. Щоб замість сонця і квітів куди, Щоб замість пастуші і любові боятись стати на міну в полі, не чути співу, пташок, лиш звуки, сиран повсюди кричать тривога, так не повинно не мусить бути, Весна ж бо створена не для цього. Вкрадена злыми катами, Моя весна расстреляна.